А в фильме «Титаник» самый бестолковый персонаж – это главная героиня. Ей подобрали такого крутого жениха из крутой семьи, обеспеченной, который готов взять за эту бестолковую дурочку ответственность. Он ей дарит не то, что дорогие подарки, а там огромнейший бриллиант за какие-то там... Ну, я думаю, сейчас он бы стоил миллионов 50 долларов. Он ей просто к нашей будущей свадьбе говорит, я вот приготовил подарок держал в секрете, ну вот все-таки тебе подарю. Ну то есть человек к ней относится ну, намного лучше, чем она того заслуживает. А что она делает? Она просто с каким-то типом непонятным, которого играет Ди Каприо, сначала просит нарисовать себя голой, потом там они где-то в подвале в машине занимаются кексом, потом причем она сама к нему приходит, сама к нему лезет с поцелуями. Но там у Ди Каприо не было никаких шансов ей отказать просто. Ну и в итоге она уже на старости лет вспоминает не своего прекрасного мужа, а не состоявшегося. А у этого бестолкового паренька, который и встретился на корабле. Ну, я так понял, в 17 лет она была дурой, но я так понял, и к 90 годам она не поумнела. Кто видел «Титаник», я думаю, тот со мной согласен.